Сегодня в Алма-Аты праздник. Южная столица отмечает День города. Это обстоятельство и стало поводом для приглашения в нашу студию мэра Алма-Аты Виктора Вячеславовича Храпунова. Тем более, что лишь на прошлой неделе была еще одна дата, связанная с мэром Алма-Аты. Исполнилось 100 дней его пребывания в этой должности. Поэтому разговор, несмотря на праздничный день, коснется тем серьезных проблем города и горожан, путей их решения. Итак, гость программы Виктор Храпунов. 100 дней, конечно, это очень мало для того, чтобы хотя бы сориентироваться в этом городе, определить приоритеты. Что мы постарались сделать? Вам достался, как это принято говорить, мегаполис со всеми его проблемами, с огромным количеством проблем. Концентрация людей, их проблем, их воль, их недоразумений, их вопросов, их болей. Возможно ли вообще эти проблемы разрешить так, что максимальному большему количеству людей было приятно жить в этом городе? Принципиально возможно. История развития государств, городов, таких же мегаполисов, как Алма-Аты, доказывает то, что принципиально это решить возможно. Но, конечно, должен быть совершенно новый качественный уровень оказания тех же услуг, создания условий проживания людей в этом прекрасном городе. Вот с вашей точки зрения, 100 дней прошло. Где главная проблема города? Если ее можно выделить. Самая главная проблема города на сегодня, я считаю, в недостаточном количестве средств, которые необходимы для решения проблем, которые накопились в этом городе, в этом мегаполисе. И справедливости ради необходимо сказать, что эти деньги принципиально можно в этом же мегаполисе отыскать. То есть они есть? Они есть. И бесспорно их можно найти. Тогда законный вопрос, где они прячутся? Это еще нам предстоит немножко проанализировать. Просто приведу отдельные цифры. Да. Товарооборот города Алма-Аты 70%, 75% составляет рынки. То есть эти деньги крутятся на наших оптовых, розничных рынках. Ну, как еще называют, блошиных. Блошиные можно назвать блошиные рынки, я согласен с вами. И если там внимательно поискать и поработать, вероятнее всего, есть такие люди, которые, пользуясь благом нашего прекрасного города, работая в этом городе, не хотят делиться с государством, то есть тем, чем положено, платить налоги. Вы полагаете, у этих рынков есть хозяева? То есть вы знаете даже? Нет, тут скрывать нечего. На всех наших рынках, откровенно говоря, в городе остался только один рынок государственный, это рынок Алатау. А все рынки действительно имеют хозяев, они все частные. Это законное частное владение или так сложилось? Ну, я считаю, законное частное владение. Приходит человек в акимат города Алма-Аты и говорит: я бы хотел открыть рынок. Вот такой-такой, либо универсальный, либо оптовый, либо, значит, розничный рынок. И закон ему не препятствует? Закон не препятствует. Пожалуйста, открывай. Но в данной ситуации должны быть условия. Эти условия должны быть записаны в решении акима города Алма-Аты. Первое – это бесспорно создание таких условий для горожан, чтобы им было приятно ходить на этот рынок, чтобы был доступ. Второе, чтобы там были созданы условия для нормальной работы торговых работников. Ведь сегодня скрывать нечего. И ученые люди, и, я бы сказал, инженеры из-за того, что сложилась довольно-таки нестандартная ситуация, вынуждены встать на рынок и заниматься коммерцией. Да, там сегодня кого только не встретишь. Поэтому я говорю, что
должны быть созданы определенные условия для торговых работников, которые там будут работать. А вот есть время, которое провоцирует большое количество людей на аморализм. И если я вас правильно понял, вы полагаете, что это не фатально, Конечно. это исправимо. Конечно. Мораль тоже восполнима. Абсолютно правильно. И вот посмотрите сегодняшний праздник Мухтара Мархановича Авазова. Как город воспринял этот праздник. Это мне дает основание говорить о том, что у нас высоко эрудированное население живет в городе Алматы. И этот запас духовности не исчерпан. Не исчерпан. И я думаю, что он будет приумножаться. Знаете, есть определенная тяга к этому. Мы же чувствуем, мы же видим. Невооруженным глазом видим. Мне очень важно было услышать это именно от вас. Я впервые встречаюсь с вами и беседую. Мне очень приятно было видеть не только хозяйственника, не только управляющего делами мегаполиса, но и, позвольте без всяких кавычек сказать, государственного мужа. Вот вы и есть государственный муж, потому что душа болит. Ну как в фильме «За державу обидно». Спасибо за эту беседу. Спасибо вам.